1 Тимофея, 18-19 стих. «Преподаю тебе, сын мой Тимофей, сообразно с бывшими о тебе пророчествами, такое завещание, чтобы ты воинствовал согласно с ними, как добрый воин, имея веру и добрую совесть, которую некоторые отвергнули и потерпели кораблекрушение в своей вере». И вот на это просто Дух Святой он уделил внимание. Я знал это местописание. И я понял, что Бог, Он хочет, чтобы мы были внимательными к очень тихому голосу нашей совести. Мы можем делать упор на нашу веру. И Библия говорит, что имея веру и добрую совесть, которые некоторые отвергнули. Многие люди не отвергают веру. Мы хотим возрастать в вере. Но мы бываем очень невнимательны к очень такому тихому голосу нашей совести. Но Библия говорит, знаете, Римлянам 9 глава, 1 стих, здесь написано: «Истину говорю во Христе, не лгу, свидетельствует мне совесть моя в Духе Святом». И я верю, что совесть – это также голос Духа Святого. И знаете, падение происходит не из-за того, что кто-то рухнул и упал. Падение происходит, когда мы начинаем идти на компромисс с этим тихим голосом нашей совести. Это маленькие шаги к великим падениям. И поэтому я верю, что мы должны быть очень внимательны к своей совести. К своей совести. Это голос Духа Святого. Чтобы нам потом не отступить от нашей веры в Бога.